Вихід Київського Динамо до чвертьфіналу Ліги Європи є гарячою темою нашої сьогоднішньої програми. Ну, а гостем нашої сьогоднішньої програми є легендарний у минулому футболіст Київського Динамо, нині помічник головного тренера Юрія Сьоміна Сергій Рибров. Доброго вечора, Сергію. Доброго. Я вам дуже вдячний. Я знаю, що ви прямо з літака прилетіли в нашу передачу. Ну і хотілося б все-таки задати одне питання з приводу поєдинку в Дніпропетровську. От як оціните ви, що робилося у роздягальні, Як оцінив цю гру головний тренер? Тобто, то що говорилося? В чому проблема, чому програли? Ну, я считаю, огромная проблема, что ребята просто не восстановились после игры в Манчестере. И не только физически, но и психологически они были подавлены. Наверное, у Днепра было больше сил. Они пытались, отбирали мячи. Видно было, что они свежие. Ну, это, конечно, не оправдание, но я думаю, что э, в большей мере не хватило физики, не хватило немножко хотя бы одного дня отдыха. Сергій, ну зараз повертаємося все-таки до теми Манчестер-Сіті, тому що вона є гарячою темою нашої сьогоднішньої програми. Я хочу сказати, що гра київського Динамо у Англії була не надто переконливою, але гра забувається, результат залишається, і саме цей лейтмотив лунав з вуст футболістів київського Динамо і тренерів так само після гри проти Манчестер-Сіті. Задачу выполнили, конечно, пришли дальше, но, наверное, раз заставляет желать лучшего. Не все сегодня получалось, возможно, в плане психологии немножко перегорели, но ну, как-то скованы все чувствовали себя. Мне не, не 20 лет, что вы ждете от меня все время хороших игр. У нас большой, э, большой контратак не получилось, но... Самое главное, мы выиграли, и результат сегодня это главное. Отсутствие двух игроков Милевского и Кравца в составе, вот это повлияло на такой бассейн. Вы знаете, у нас не такая большая э, обойма, но с другой стороны, клуб, который ставит перед собой максимальную задачу, который стремится выиграть у всех турниров, которые принимают участие, э, потери одного или двух игроков не должно сказываться. На мой взгляд, что нас где-то не хватило, нас явно... Не хватило Милевского, у нас явно не хватило Кчериди, у нас явно не хватило Кравца, который должен был. У нас тоже обойма сегодня была очень и очень ограничена. Да, мы осторожничали, тут ни для кого не секрет, осторожничали, потому что, еще раз я повторяю, мы играли против очень и очень сильных команд. Ну, гру проти дніпро Дніпра можна якось пояснити тим, що не відновилися від Манчестер Сіті. Гру Манчестер Сіті, вона була справді не надто переконливою. Це було завдання, от просто відстояти 2 0 2 Да, ні, ну ніхто ніколи такі задачі не ставить, особливо в Київському Динамо. Да, ти граєш, отталкиваєшся від от зчёту першого поєдинку, но ясно, що ніхто не говорив ребятам отдавать пас чужому, постоянно терять мячи, но, наверное, сказалось психологическое давление. все таки Манчестер Сити это она была Манчестер Сити был фаворитом этого турнира. И все букмекеры считали, что у них больше всех шансов на победу. Но, наверное, ребята это все читают, слушают. И все-таки начало игры, я всегда говорил, что в футболе очень важно, как команда начнет игру психологически. Своему отдаст, создаст какой-то момент, уже команда на подъем и совсем по-другому играет. В Манчестере этого, к сожалению, не было. Было достаточно много потерь мяча. И, возможно, из-за этого и мы... Учтите, что мы все-таки играли с командой, которая Занимает третье место в Премьер-лиге. Это одна из лучших и ведущих команд сейчас Премьер-лиги. Ничего страшного с того, что там у нас не было такого контроля мяча. Мы сделали задание, мы вышли, и я считаю, что наоборот, ребят надо поблагодарить за это, даже за это поражение. Сергей, э, на наши странички в социальных мрежах Facebook и ВКонтакте мы до вас без лишь вопросов. Я бы хотела вам выяснить одно из них. Э, так, за запитание Надислав нам Алексей Брин. Сергей, вы старше Шевченко, и вы вместе когда-то играли в связке. Теперь вы тренер. Как вы теперь строите отношения и насколько наличие Шевченко на поле помогает тренеру в реализации установок на игру? Во-первых, я играл не только Шевченко, я играл практически с полкомандой, которая сейчас тренируется. Ничего в этом страшного нет. И, наверное, какие-то первые тренировки было немножко тяжеловато, но сейчас я не вижу никаких проблем. Мы абсолютно нормально со всеми общаемся. и проблем не Наскільки я зараз ко мне абсолютно нормально всі відносяться і розуміють, що я вже тренер, а не іграв, Юрій Сьомін. продовження того ж питання. Юрій Сьомін якось по-особливому, тобто він доносить свої ідеї до команди через Шевченка, чи Шевченко це просто член команди, такий, як всі. Чи все-таки якийсь на правах ветерана, на правах досвідченого футболіста? Не скажемо ветерана, а на правах досвідченого футболіста він має якийсь свій голос, своє право висказати. Да нет. Я думаю, что все в команде равны. И у нас всегда это было. И когда мы с Димой играли при Валерии Васильевиче Лобановском, было то же самое. Никаких разделений было на ветеранов или молодых футболистов. Все были вместе. И я думаю, что это правильно. Сергей, а почему две таких різні игры против Манчестер Сити? Как удалось мотивировать футболистов на домашнюю игру, чтобы они выдали такие результаты? Ну, во-первых, я вам сказал, вторую игру мы отталкиваемся от результата. И я считаю, что тактику избрали правильно. Другое дело, что психологически, наверное, были не готовы после того, как там первые 10-15 минут Манчестер Сити действительно э давил и пытался забить быстрый мяч. И после этого, наверное, что-то не получалось у ребят. Но считаю, что первый матч сыграли успешно, и за счет этого мы прошли дальше. Потому что успешно сыграли первый матч, и могли еще забить. Забили в третий, было бы вообще отлично. Вылучение было балотельным. Оно как-то вплынуло на команду? Позитивно? Ну, конечно, вплынуло. Сразу пропустили мяч. <laughs> Это, оно, оно всегда так бывает, когда игрока удаляют с поля. Сразу команда немножко расслабляется, понимая, что сейчас будет легче, а стало наоборот тяжелее. И, наверное, это удаление еще в большей мере э, расслабило ребят. Мы с нашими экспертами, обговорив поединок днепро динамо говорили про то, что ну, все-таки отсутствие Милевского она надто серьезно плывает на Грукевскую Динамо. Ну, Наверное, эти две игры сейчас это показали, и Юрий Палыч тоже это отметил. Было видно, что Артема очень не хватало. И... Что бы там ни говорили критики, как-то он неправильно играет, что-то не делает. Я всегда говорил, что Артем ⁇ это командный игрок, который, когда он на поле, он всегда помогает команде, забивает, он не забивает, но он делает огромный объем работы, и даже если он не забивает, он нам очень нужен. Ну от і Знову ж таки питання, те, те про що, яке ми обговорювали сьогодні з експертами, і це моя особиста точка зору. У мене таке враження, що просто, ну, не вистачає трохи лави київському динамо. Тобто ті футболісти, які е, з'являються на полі, от Гармаш, Зозуля, от досвіду їм такого рівня ще не вистачає. Ну а де вони будуть набиратися цього Ну, Навірно, в тих іграх. Я уверен, що ті ребята, які є, це добре, що. их подпускают, что они играют, набираются опыта. Я уверен, у, у них есть будущее, если они сами будут продолжать так же работать. И когда выходишь на замену в том же матче с Манчестер Сити, тоже Гармаш вышел на замену Зазулю. Зазуля было видно, что они растут в этих матчах. И они, я, насколько я видел, они не испортили, а очень помогли во втором тайме. Манчестер Сіті пройшли. Пройшли головного фаворита. От Немає якогось, когось, знаєте, мрії. Можемо собі зараз дозволити помріяти про те, що Київський Динамо може виграти Лігу Європи? Ну, Звісно, можна мечтати. Я впевнений, що команда на це способна. Опять же, все залежить від багатьох факторів. Та ж гра в Манчестер Сіті. Никто не думал, что мы как бы проиграем, никто не надеялся. Хорошо, что так сыграли, но, наверное, отталкивались от другой тактики, пытались все-таки сыграть свою игру. Немножко не получилось. Но также с другими командами. Когда была жеребьевка, я вообще посмотрел на команды, там все равно была какая команда. Нет, примерно все команды равны. Сейчас, я думаю, шансы равны практически у всех команд. Ну, вот сейчас мы же знаем, что у нас тут нового суперника Киевского Динамо, это португальская Брага. Как вы оцените? Хорошая команда, добротная. Но ну, команда, которая проходит Ливерпуль, это, наверное, серьезного уровня но, команда. Но команда, которая разом с тем 0-5 Шахтарю. Ну, это было давно. Сейчас уже, наверное, Немножко другие футболисты, многих продали, достаточно многие. Тут же Матеус здесь играет уже и команда очень хорошая. Ты что там великая кількість бразильцев, она как-то В португальских командах во всех достаточно много бразильцев. Бразилия там рядом, Селина и уже играют в Бразилии, в Португалии. Там, играют не рядом. В в там не рядом, Это самая крайняя точка Европы, откуда с Бразилии можно приплывать. Сергій, виходить так, що Київський Динамо може зустрітися на шляху до фіналу з трьома португальськими командами. Тобто, якщо зараз пройдуть Брагу, потім Бенфіка і потім в фіналі Порту, яке зараз вважається фаворитом. Ну, досягають вже от таким, от ваше бачення того, тобто прораховуються такі варіанти, що справді можна зіграти в Фіналі Ліги Європи зараз в команді, от серед футболістів, серед тренерів. Да Ніхто нічого не обсуждає. Зараз ми обсуждали ігру з Дніпром, і я считаю, що Дніпро дуже серйозний противник, і сьогодні вони это показали. Вообще, мы всегда живем следующей игрой, никто не, не загадывает. Я ж не могу сейчас, там, когда я был футболистом, подумать, вот у меня осталось три игры, чтобы выиграть Лигу Европы. Наверное, сейчас мы готовимся к Днепру, сейчас сборная, потом опять же чемпионат и потом уже... Перед ігрою з Брагою всі вже переключаться і будуть думати об этой грі. Сергій, ми вам вдячні за те, що ви до нас сьогодні приїхали. Відразу після цього поєдинку проти Дніпропетровського Дніпра ми бажаємо успіху Київському Динамо у Лізі Європи і вам особисто так само бажаємо дуже великих успіхів. Дякую Спасибо. вам, усього найкращого.